Доброго ранку, з вами навчання Ком'юей. Сьогодні ми знов у гостях ректора Кіровоградського інституту комерції Василенко Наталії Олександрівни. Було время до 90-х годов, когда мы <му> жили очень спокойно, мы знали, если я закончила институт, На красный диплом, если я поступила в аспирантуру, защитилась, то дальше у меня гладкая, хорошая дорога. Я работала в ВУЗе 12 лет, я была ну, как бы, нормальный преподаватель, я любили студентов, я их любила, все было хорошо. И вдруг один прекрасный момент, я остаюсь без работы. Для человека, который становится безработным, это очень большой психологический шок. Ты вдруг понимаешь, что ты никому не нужен. Может быть, у тебя есть на что жить. Ты там не умираешь с голоду, но... Когда ты не востребован, это очень страшно. И вот оказавшись в такой ситуации, действительно было жутко и очень неприятно. Я, конечно, записалась там в центр занятости, встала какое-то там пособие маленькое давали в то время еще. Но это было даже как-то унизительно. Я чувствовала, я была молодая. Я чувствовала, у меня хороший опыт работы, у меня есть знания, я их не могу никуда приложить. И вот в этот такой момент как бы очень э, психологически нужно, чтобы тебя кто-то поддержал. Но в этой ситуации как бы главное получилось, что у меня была хорошая команда за 18 лет новое учебное заведение. Оно принципиально новое, потому что оно шло от, не от программ, которые нужны были, которые как бы постоянные это, а мы шли от того, что нужно рынку, какой э, специалист нужен был, какой востребован был. В Институте коммерции у нас уже 10 лет мы проводим, ну, кроме основного обучения, курсы для безработных по четке ведь Я считаю, что ну, есть какое-то желание вырваться из этого состояния. Вот это вот желание – это очень много. То есть если человек не хочет, его никто не заставит, никакой центр занятости не поможет ему найти задание, работу и все остальное. Человек должен искать, смотреть это его место не его и тогда уже находить себя если ты уже работаешь но тебе не хватает знаний для твоей работы приходи учиться в институт коммерции А мені залишається вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь у Кіровоградському інституті комерції. До зустрічі в навчанні комієй.